Купольная посудомоечная машина. Жалоба, подтекает ополаскивающее средство. Скрываем планку переднюю, чтобы добраться до насосов дозаторов. Насосы работают, здесь менялся шланг. Шланг целый по ходу, но там вот в глубине есть что-то мокрое. Насосы крутятся бесперебойно и потеков не видно. Сейчас будем лезть внутрь. Внутри набежало очень много. Ополаскивающего прям полностью днище затопило. Придется разбирать насосы. И вот при разборе насоса видим, что лопнул перекачивающий шланг. Будем его менять.